Стук при торможении, стук именно при торможении зачастую, который появляется не на кочках, не по езде по неровностям, а именно при торможении, потому как есть такие характерные особенности. И в основном стучит как бы щелчок или стук при торможении единоразовый. Вот вы нажимаете на педаль тормоза, тормоза начинают работать, машина начинает останавливаться, и в какой-то момент щелк, стук какой-то или клац, что-то такое происходит у всех по-разному, там в зависимости в каком это все состоянии, то, что там у нас стучит или щелкает. Значит, первое впереди, если это происходит, обязательно проверьте. Уже я в одном из видео рассказывал по снятию и установке суппорта переднего тормозного. Значит, бывает такое, что отпускаются вот болты крепления суппорта. Один и наверху вот выше второй. Шляпка его видна. Вон он. Берем головку и протягиваем. Или же накидной ключ хороший. Тут стоят такие вот пластины, контршайбы. Но зачастую или же их нету, или же они обломаны, или же просто разогнуты. Ну вот у меня разогнуты, я не знаю, редко когда откручивается. Еще раз заострю внимание, попробуй этот суппорт еще, когда нужно его открутить. Но бывает такое, что по какой-то причине откручен, отпущены болты. И вот в этом месте, когда нажимаем на педаль тормоза, цилиндры упираются в колодки, колодки хватают за диск. Соответственно, диск у нас эту всю конструкцию хочет провернуть. И вот в этом месте, где откручен суппорт, происходит движение суппорта. Щелк туда, щелк назад, щелк туда, щелк назад. То есть в этих пределах открученности он будет щелкать. Но это стук, это щелчок или стук, оно ж по-разному кто как воспроизводится. Кто подумает, что это стук, кто подумает, что это щелчок. Второе, что может быть, опять же, обязательно проверьте обтяжку сайлентблоков, гаек. Раз гайка, два. Обтяните, накидной ключ, небольшая трубка, это все дело обтяните, потому что может опять же при торможении, но тут уже как бы не легкое торможение, а такое конкретное торможение, чуть ли не уже в пределах до блокировки колес, то у нас может нижний рычаг двигаться вот на сайлентблоках, на отпущенных сайлентблоках. И происходит вот такой вот щелчок. Там опять же или же причина, или же отпущены гайки, попросту отпущены сайлентблоки. Если же обтяжка не помогла, то надо уже разбираться с рычагом. Скорее всего, он уже в месте, где у него запрессован сайлентблок, уже попросту прослаблен. То уже другая история. Опять же, протягиваем и осматриваем втулки стабилизатора. Тоже должно это все держаться нормально и без всяких проблем. Втулка должна быть в целостности. Без случаев, что просто втулки вылетают, люди ездят и не замечают этого. На всякий случай, конечно, верхние протянуть сайлентблоки. Раз уже нижние тянете, протяните и верхние. Протяните обязательно без фанатизма, чтобы не оборвать резьбу. Ось. Вот гайки оси рычага крепления к балке. Протяните тоже без фанатизма. Аккуратненько. Если оно отпущено, ключ почувствует. Почувствуйте сразу, что отпущено. Поэтому попросту протянуть тоже может при торможении. Все это здесь двигаться и издавать вот такой вот единоразовый стук, щелчок. И опять же немаловажно проверить крепление, обтяжку крепления балки к лонжеронам. Две гайки. И выше еще болт. Все это дело проверяем. Все это дело проверяем, обтягиваем. Зачастую балка откручена, отпущена. Ну, там уже, мне кажется, не только при торможении будет издаваться грохот, щелчок или там стук.
а и на неровностях в ходу тоже. Но все зависит, опять же, все зависит от того, насколько это все отпущено, откручено. Если чуть-чуть отпущено, то понятно, что может при торможении смещаться и стучать. Если же конкретно откручено, то просто будет греметь уже даже в ходу на неровной дороге. Опять же, при торможении передок автомобиля кренится вперед, как бы наклоняется. Соответственно, срабатывает опора. Работает шар, туда-сюда вращается. Может быть сухая опора, или верхняя, или нижняя. Издавать тоже вот такой вот, как бы щелчок, или как хруст, ну, там непонятный такой. Вот как движение сухого шара внутри, в сухом сухаре. Ну, хотя этот симптом будет проявляться даже по неровностям. Поэтому здесь при торможении как бы оно уже второстепенно. Рулевые тяги при торможении как бы стучать не будут. Им все равно здесь в данной ситуации как бы что торможение, что обычная езда. Греметь они при торможении не будут. Ну а так, в основном заострю внимание. И первое, что я с чего начинал видео, это проверьте затяжку суппорта. Крепление суппорта проверьте обязательно. В основном единоразовый стук при торможении издает открученный суппорт. Если кто думает, что колодки будут при торможении стучать, это исключено. Потому что как колодки будут у нас стучать наоборот при отпущенной педали тормоза, когда они в расслабленном состоянии. Если с ними что-то не то, если отсутствуют скобы подпружиненные, они тогда будут стучать. Когда мы нажимаем на педаль тормоза, колодки наоборот прижимаются к диску, и поэтому стучать они попросту не могут. В задней части при торможении могут стучать колесные болты, крепление колеса, болты. Ссылку смотрите в описании к видео или в комментариях. Делал я видео по этому поводу, что с ними там происходит и что нужно сделать. И еще могут стучать разбитые втулки реактивных штанг. Или попросту отпущенная вот эта вот косточка реактивной штанги. Когда штанга гуляет у нас туда-сюда, при торможении мост у нас смещается. Соответственно, а мост держит реактивные штанги относительно кузова. Поэтому может какая-то открученная сторона именно подстукивать при торможении. Ну и в общем-то примерно так же она у вас будет давать такой щелчок или стучок при трогании. Поэтому тут, если у вас возникает такой симптом, сразу проверяйте обтяжку. Ну и диагностируйте втулки реактивных штанг. На сегодня все. Подписывайтесь на мой канал.